Всем добрый день, и сегодня мы будем разбирать еще одну песню Эдуарда Сурового «Давненько я так не чихала». Песня состоит из двух частей. В первой части перебор просто проводим по всем струнам. Аккорды такие: D, AM, EM, AM, А и D. И повторяется. Давайте сыграем. Подбородок на окне, левый глаз на кухне, бровь висит на потолке и щека на брюхе. Это была первая часть. Во второй части бой такой. То есть играем бас и нижние три струны. То есть у меня разлетелась хлебала, АМ аккорд. Давненько я так не чихала. Всем спасибо, до свидания.